Пейзаж для песенки Лайфера. Усадьба, заросший пруд. И двое влюбленных сыновей паре, которые бродят тут. Звучит лягушачья брякетя. Вокруг цепит резина. Ее рука у него в руке. Это означает да. Они обдумывают побег. Влюбленность требует жертв. Но есть еще один человек, ломающий весь сюжет. Им кажется, что они вдвоем, они забывают страх. Но есть еще муж, который с ружьем сидит в ближайших кустах. На самом деле, это деталь. Точнее, сюжетный ход. Сломав обычную пастораль, объема ей придает. Какое счастье без угроз, какой собор без химер, какой, простите, прямой вопрос, без третьего адюльтера. Какой романс без тревожных нот, без горечи на устах. Все это им обеспечит тот, который сидит в кустах. Он носит стройность и не разлад в симфонию бытия, и мне по сердцу такой расклад. Пускай это буду я. Теперь это даже милей. Воистину тот смешон, кто не испробовал всех ролей в драме для трех персон. Каждый в ответе за свой Эдем. Я же писах, я уводил, я был уводим. Теперь я сижу в кустах. Все атрибуты ласкают глаз. Двое, ружье, кусты. И непривычно большой запас нравственной правоты. К тому же автор, чей взгляд прямой, я чувствую все сильнее, интересуется больше мной, нежели им или ей. Я отвечаю за все один. Я воплощаю рок. Можно пойти растопить камин, можно спустить курок. Их выбор сделан. Расчищен путь, известно каждое пять. Я все способен перечеркнуть. Возможности ровно пять. Убить одну, одного, двоих. Ты шлюха, а он вертопрах. А то и к восторгу врагов своих покончить с собой в кустах. А то и в воздух пальнуть, шутя и двинуть своим путем. Мол, будь здорова, резвись, дитя, в обнимку с другим детем. И будет сладко, я домой прислушиваться налегке, как воздух взрывается за спиной, испуганный брэкэкэ. Я сижу в кустах. Моя грудь в пистах, моя голова в огне. Все, что автор плел на пяти листах, довешивать поручено мне. Я сижу в кустах, полускрыт кустами, у автора на виду, я сижу в кустах, и менять не стану свой шиповник на резиду. Потому что каждой господней твари полагается свой декор. Потому что автор, забыв о паре, глядит на меня в упор.